Привет, ребята! И сегодня я вам расскажу, как сделать один лайфхак. Для этого нам понадобится обычная коробка, из пенопласта. Если вы куда-то собираетесь, вы можете прикупить себе мороженого. Для этого нам просто надо полиэтиленовые пакеты и насыпьте в них лед. И тогда эти пакеты положите просто в коробку из пенопласта. И положите туда мороженое. Можете положить в морозилку еще, чтобы чтобы было похолоднее. И все, можете ехать. И всем спасибо за просмотр, ставьте лайки и всем пока!